Netflix. No, Netflix. Slava KPSS hat einen neuen Clip rausgehauen, vor genau einer Stunde. Summer Music. Diesen Clip und den Song natürlich, ja. Das alles schauen wir uns auf jeden Fall zusammen an. Ich bin morgen auch in den Urlaub. Ich fliege auch für 2 Wochen weg. So, und ich hoffe, dieser Song wird so ein bisschen Summer-Vibes vermitteln. Das wäre nämlich ziemlich geil, ja. Und lass uns das mal anhören. Lass uns das mal anhören. Wie man sieht, ist Slava gerade ja auch in den Urlaub, ja. Ich vermute, so wie das hier so aussieht, ist das irgendwie sowas wie Indien, Thailand, irgendwie sowas, ja. Lass uns das mal anhören. Okay, das ist Thailand, das ist nicht Indien. Okay, er ist in Thailand. Ja, ergibt Sinn, ja. Mittlerweile, also es fahren sehr viele nach Thailand. Thailand ist sehr beliebt. Man kann da wirklich sehr schönen Urlaub machen. Perfekt. Похуй на все, заряжай папиру. Весь этот ебаный мир подорви, как канонир. Мне не рапиры проходят мимо. Мы на той же лавке, то же пиво. И в той же утренней подохнем давки. Я вырву сердце и за даром задарю давалки. Ты так охочешь до любви, давай примутим трак. Станем ебаться под солнцем, свежим глотком минералки. Загоню кристаллы счастья свой обезвоженный. Жарким ветром желудок, недра выпроснут сквозь промежуток. Радужный гриб из улыбок, а, похмельное утро. Похуй, забьем на работу, похуй на все институты. Жить настоящим моментом, ждать настоящего чуда. Мы перманентно. Мгновение нирваны, давим по каплям, плескаясь в кафеле солнечной ванны. Вообрази, как охуенно быть вечно пьяным. Не стану старым, стану мэром Кайфограда. Ведь мы любим жить от души, запах поднимаю тост за братиков, чё поддержи. Можно сказать, хуйню пожил, ничего за плечами. Пусть карман не кратер, но свалился космический камень. Это кайф, знаешь, Вась, ты базаришь по делу. Надо взрослеть, но остаюсь я таким же незрелым. Я заложил свою душу проспектом скверик. Момент, вода, Сань. War das sein Mädchen? War das sein... Ah, ich glaube, das war sein Girl, ne? Okay. Я заложил свою душу проспектом, сквериком, падиком, парком, блять, я сдохну за это. Залетай ко мне, покурим плюх и придумаем рэпа. По реке немедрифуем в поисках нового света. Без монет на меток лето выстрелит в голову пеплом. Проснусь седым, да и похуй, так надо наверх. Старость подкралась коварно, что мне осталось? Однако плюну на годы и снова спустим зарплату на травку. Снова спустим зарплату на травку. Снова спустим зарплату на травку. Лето в Кайфограде, это лето в Кайфограде. И мы курим сигарет. Also zuallererst, ich finde sehr viele tolle Momente. Es gibt sehr, sehr, also das Video wurde in meinen Augen so konzipiert, dass das einen wirklich sehr schönen Vibe hervorrufen soll. Ergibt ja auch Sinn, ja, wenn man das Video Sommer Music nennt. Ja. Ich will den Song nochmal anhören. Ich will den Text dazu lesen, okay? Im Grunde muss ich Folgendes sagen. Das Video an sich, wirklich geiles emotionales Video, also emotional positiv, ja? Man bekommt so richtiges, schönes Sommerfeeling, man hat dann Lust auf den Sommer, viele schöne Momente, auch mit den Kindern, auch geil, ja, lass uns das mal nochmal anhören.
Ja. Ja. Похуй на все, заряжай папиру, весь этот ебаный мир. Подорви, как канониры, мне не рапиры. Проходят мимо, мы на той же лавке, тоже пиво. И в той же утренней подохнем давки. Я вырву сердце и за даром задарю давалки. Ты так охочу до любви, давай примутим трак. Станем ебаться под солнцем, свежим глотком минералки. Загоню кристаллы счастья, свой обезвоженный жарким ветром желудок. Недра выпроснут сквозь промежуток, радужный гриб из улыбок. А, похмельное утро, похуй, забьем на работу. Похуй на все институты, жить настоящим моментом. Ждать настоящего чуда. Мы перманентом мгновенье. Нирваны давим по каплям, плескаясь в кафеле солнечной ванны. Вообрази, как охуенно быть вечно пьяным. Не стану старым, стану мэром Кайфограда. Ведь мы любим жить от души запах. Поднимаю тост за братиков, чё поддержи. Можно сказать, хуйню пожил, ничего за плечами. Пусть карман не кратер, но свалился космический камень. Это кайф, знаешь, Вась, ты базаришь по делу. Надо взрослеть, но остаюсь таким же незрелым. Я заложил свою душу проспектом, сквериком, падиком, парком. Блять, я сдохну за это. Залетай ко мне, покурим плюх и придумаем рэп. По реке немедрифуем в поисках нового света. Без монет на меток лето выстрелит в голову пеплом. Проснусь седым, да и похуй, так надо, наверное. Старость подкралась коварно, что мне осталось? Однако плюну на годы и снова спустим зарплату на травку. Снова спустим зарплату на травку. Снова спустим зарплату на травку. Лето в Кайфограде, это лето в Кайфограде. И мы курим сигарету на двоих одну и знаем. Это лето в Кайфограде, никогда нам не забыть. Лето в Кайфограде, это маленькая жизнь. Лето в Кайфограде. Ich sag's euch so, wie es ist. Ich habe wirklich nichts anderes erwartet, als so einen Text zu lesen. Ja, es ist einfach so, man soll das Leben genießen, trinkt was, ja, von mir aus habt unentwegt Sex, ja, einfach leben. Und genau das vermittelt Slowakap ist das. Ich sag's euch ehrlich, ich habe vom Text her nichts anderes erwartet. Это лето в Кайфограде, и мы курим сигарету на твоих одной знаем. Это лето в Кайфограде, никогда нам не забыть. Лето в Кайфограде, это маленькая жизнь. Лето в Кайфограде, это лето в Кайфограде, и мы курим сигарету на твоих одной знаем. Es gibt Momente, wo ich den Slauer nicht ernst nehmen kann, ohne Witz. Ja. Ja. Was ich sagen kann, ist: Ich wünsche euch einen tollen Sommer. Genießt den Sommer. Genießt das Wetter. Ja. Geht raus, geht Eis essen, geht schwimmen, geht spazieren. Keine Ahnung. Geht in die Bar, trinkt was. Ich wünsche euch alles Gute. Wir sehen uns in 2 Wochen. Danke fürs Zuschauen. Tschüss.